Всем привет! Бас-гитара Fender Squier Affinity RV Jazz Bass. Корпус ольха. Гриф клен на 4 винтах. 20 ладов, палисандровая накладка. 2 звукоснимателя Single Coil. Ручка громкости для первого звукоснимателя и ручка громкости для второго. Ручка тембра. Более подробную информацию вы можете посмотреть на сайте popmusic.ru, либо перейти по ссылке, которая находится под данным видео. Ну а теперь послушаем, как звучит данная бас-гитара. Звучит первый звукосниматель. Послушаем, как звучит второй звукосниматель. Послушаем, как звучат оба звукоснимателя. Поменяем ручку тембра. Поменяем ручку тембра.